Плач Иеремии, Эйха, первая глава. Как одинока вдова отверженная, столица многолюдная в запустении глубоком, госпожа племен обложена данью, владычица городов оброком, ночью захлебывается в рыданьях, мокры от слез щеки ее и губы, преданную лжедружеством, кто утешит, обманщиком, обманутая нелюба, разорена, измучена иудея, сослана невольницей на повинность, бесприютно скитается меж народов, настигают ее гонители в теснинах, поросли быльем все пути Сиона, не паломничают на праздники поселяне, храм в руинах, окутались священники скорбью, плачут девы, горе, куда ни глянешь. Ненавистники правителями ей стали, недруги благоденствуют безмятежно, удручил многогрешную царь небесный, враг в неволе увел ее чад нежных. Дочь Сиона красы и славы лишилась, уподобились князья ее ланям в пустыне, изнуренные в изгнание бредут уныло, под ярмом победителей гнут спины. Вспоминает Иерушалаем минувшие годы, в скитаниях горьких отрады утешные, под ругателем беспомощная столица, над упадком ее глумятся насмешники. Согрешила она, потому отвержена, зря от бесчестия ее прохожие головами качают, почитали славную, опозоренную, презрели, сторонясь знакомцев, вздыхает она в печали. Полы ее истечениями запятнаны, кровью скверное опозоренное одеяние, ниже низкого пала, утешителя не отыщет, блудодейная не думала о воздаянии. Воззри на несчастную, Господи, смилуйся, посмотри, как возрос ее враг заклятый, на все, что мило ей, наложил руку алчную, осквернил храм, презрел его святость. В святая святых чужаков толпы, племена, о коих тобой заповедано, не войдут они в общину Господню, похваляются над поверженною победами, стеная молят граждане пропитание, драгоценности отдают за хлеб насущный. Обжиралась бы я, как нищенка на помоях, кем я стала, воззри же, увидь сущий. Не о вас путь сказано, люди добрые, видят муки мои путники, кровь стынет. Есть ли скорбь, что подобна моей скорби? Болью боли пронизал он меня ныне, попалил в день ярости небесным пламенем, размозжил кости мои, обугленные из толок, спутал сетью шаги, выдал врагу плененную, на руинах покинул недужную казнящий бог. Ярмо грехов обременило выю мою, обессилили злодеяния падшую, оплели. Отдал меня Господь истязателям лютым, хлещут, хлещут, не подняться с земли. Потоптал богатырей в чреве моем, нарек гонителю срок сломить юношей сильных, дев иудейских под стопы недругов уложил, как грозди отжал в давильне. О них захожусь слезами, оплакиваю любимых, истекли очи мои, стали родниками рыданий, далек утешитель, спасения нет, одолели враги, дети мои скорбят в пустыне страданий. Простирает руки с мольбой дочь Сиона, о милости тщетно взывает в мучениях. Окружил Якова ненавистниками Господь, позорят Иерушалаем, как блудную в истечениях. Праведен, справедлив Господь карающий, не вняла я словам его речения уст, нарушила. Узрите же племена, как прозябаю в горести, дев моих враг забрал, полонил юношей. Звала я тщетно сынов лжедружества, во славе желали меня, в бедствии не захотели. Старейшины мои истлевали от голода, священники хлеба молили, удержать душу в теле.
Воззри, Господи, смилуйся, худо мне, худо, перегорело нутро мое, дух пришиблен, сердце в испуге упало, окружили ужасы, на улице меч разящий, в доме погибель. Многие стенанием моим внимали, сочувствующего не нашлось безутешный, все прослышавшие о бедах моих ликовали. Радовал ты ненавистников терзанием многогрешной. Пусть, Боже, пусть и для них день гнева настанет, да изведают ярость твою, как я изведала. Взгляни на злодейство, что мне учинили, за обиды мои воздай моими же бедами. Велики преступления мои, кары заслужены, вздохи тяжкие множат удрученное сердце недужное.